Всем привет! Меня зовут Дима, и сегодня я расскажу, как настроить выгрузку новых лидов из приложения форма сбора заявок ВКонтакте в CRM-систему «Мой склад». Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать новые лиды из ВКонтакте в другие системы. Например, в «Мой склад» вы сможете создавать новые заказы, удобно хранить, обрабатывать и всячески взаимодействовать с ними в дальнейшем. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных ВКонтакте. Далее необходимо выбрать действие. Если вы хотите получать данные по новым лидам, выбираем действие «Загрузить лиды New». На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт ВКонтакте к сервису Apex Drive. В этом окне вам нужно указать логин и пароль личного кабинета ВКонтакте. Далее необходимо отметить галочкой «Доступ к группе», в которой установлено приложение форма сбора заявок. На этом этапе предоставляем разрешение на работу с этим сообществом. После того, как доступ выдан, это окно можно просто закрыть. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо выбрать группу и формы, по которым вы хотите получать новые лиды. Необходимые формы отмечаем галочкой. Если же вы хотите получать данные сразу по всем формам, выбираем соответствующий пункт. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите данные по одному из ваших лидов. Если на этом этапе данных нет, вы можете сгенерировать тестовый лид вручную через личный кабинет ВКонтакте. Для этого переходим к настройкам формы сбора заявок. Теперь необходимо скопировать ссылку на форму и открыть ее в отдельной вкладке. Теперь вам необходимо заполнить поля тестовой заявки, поставить галочку и кликнуть «Отправить». После этого можно вернуться в сервис Apex Drive и нажать «Загрузить тестовые данные из ВКонтакте». После того, как тестовый лид появился на этом этапе, кликаем «Далее». На этом настройка источника данных ВКонтакте успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем «Мой склад». Далее необходимо выбрать действие «Отправка заказов». На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт «Мой склад» к сервису Apex Drive. Для этого необходимо указать логин и пароль личного кабинета «Мой склад». Когда все необходимые поля заполнены, кликаем «Сохранить». Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите поля «Мой склад», которые необходимо заполнить для создания нового заказа. В эти поля вы можете назначать переменные из ВКонтакте. Для того, чтобы это сделать, кликните в поле и выберите переменную из выпадающего списка. Когда все необходимые поля заполнены, кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите пример данных, которые будут отправляться в «Мой склад» при каждом новом лиде из ВКонтакте. Если вас что-то не устраивает, кликните «Редактировать» и вернитесь на шаг назад. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в «Мой склад». После успешной отправки переходим в «Мой склад» и проверяем результат. Если вас все устраивает, возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку.
На этом настройка приема данных «Мой склад» успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление и выбрать интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграции и удачи!